Наши европейские друзья, Соединенные Штаты, вводят санкции, а мы здесь, в Одессе, не можем определиться, умные мы или красивые. Сейчас наши ребята там воюют, 28-я, которую мы посещали, и в это же время наш горсовет просто молчит. Они что, боятся перед своими кремлевскими спонсорами показать свое истинное лицо? Як це не просто так само? Та не руки треба вибрати. Ваша не під'єдна карта є. Прізвище, будь ласка, своє, то це десь міста рада. Що вам ще показав? Ви хто такий? Ви працівник департаменту, який не звітує, правильно? Возможен был срыв голосования, и поэтому на согласительном совете сегодня утром мы говорили о том, что нам очень важно провести некоторые хозяйственные вопросы, потому что это отопительный сезон на носу и многие организационные вопросы работы городской власти. И многие высказывались, давайте, может быть, рассмотрим с голоса, внесем к концу сессии. Но вы же понимаете, чем ближе конец сессии, тем меньше депутатов остается в зале. И вообще этот вопрос не имел шансов пройти. Поэтому давайте мы будем смотреть, что происходит на востоке Украины. Если будет какая-то активизация боевых действий, если будет срыв мирной договоренности, мы будем инициировать неочередной созыв сессии. И уже этот созыв конкретно под этот вопрос покажет, то есть кто. Хочу просто ну, предупредить одесситов, что демократия по-одесски – это когда двое держат, трое бьют. Это то, что произошло здесь, вот, в этом здании час, полтора часа назад, когда мы с, вместе с Сергеем Гуцоляковым, Алиной Подолянкой там, и рядом еще общественных активистов пытались провести в сессионном зале флешмоб, флешмоб, просто достали мусорные пакеты, и это было вызвано тем, что на последней сессии этой каденции ни один из присутствующих 82 в зале депутатов так и не, не захотел поднять вопрос о признании России страной агрессором. Нас силой вытолкали в, через черный ход в коридор. Сергея Гуцалика и меня, поскольку я сопротивлялся, не хотел выходить, и я был сзади. Меня уже выталкивали пять человек, и то, что произошло дальше, уже в самом коридоре, меня, если честно, очень, ну, скажем, напугало, потому что это просто было избиение, да, то есть кинули на пол, Потом подняли, скрутили руки, и двое человек держали, и двое человек просто били по туловищу, по, по почкам и в живот.